Здравствуйте еще раз. Представлюсь. Меня зовут Владислав Михайлов. Я работаю в бизнесе Unity HP Networking, занимаюсь сетевыми технологиями в компании HP. Расскажу вам свою небольшую презентацию о особенностях построения HPC кластеров на оборудованной расчете с сетевым HP. Начну с того, что HPC основано на построении кластеров серверов для распространения в классе. задача объединения, физического объединения в кластерах или на сети. Эта сеть имеет достаточно специфические требования, достаточно жесткие требования. Основным, основными требованиями является большая пропускная способность и минимальный уровень задержки. Причем, когда мы говорим о задержке, имеется в виду N, задержка, не только задержка прохождения по сети, но и передача информации от сервера к... Для решения этой задачи были разработаны специальные протоколы, специальные стандарты. Одним из этих стандартов является стандарт бенд. Есть компании, которые производят свое оборудование на основании этого стандарта. Но, например, компания Беломокс, с которой сотрудничает HP, предлагает свои решения на для того чтобы объединить между собой пользователей и предоставить им доступ к сетевым ресурсам, безусловно, было бы плюсом использовать цель также для объединения серверов в кластер. Почему? 10-15 секунд и выше, что, в принципе, дает нам возможность удовлетворить первому нашему требованию по большому свойству задержки, составляющие, которые приносят задержку, это прежде всего сеть, то есть оборудование, через которое проходит трафик, это особенность организации архитектуры, то есть топология сети, также это обработка сервера информации, передача информации. thank Вот Все это помогает разумский процессор и предоставить ему ресурсы для непосредственного. Все подходят к такой задаче. Почему? Когда трафик от серверов между серверами, которые... . Gracias. соответствующие требования. Поэтому HP позиционирует свое оборудование, как для, например, для сетей кампуса. Все коммутаторы и серии имеют резервированные источники питания, резервированные охлаждения. Также могут объединяться в до четырех устройств в аналогическом устройства. Следующая модель 48-й кредитная, но нет. Если мы имеем не одну тату, то мы можем решить наше решение. 48-й кредитная модель. И 59-20 кредитов, которые имеют внутренний буфер, 3-6 кредитов, подходят, например, для света СВД, для данных. Все эти кредиты будут отдавать малой задержкой, они могут использовать как сумму метод коммутации, то есть когда предмет приходит, смотрится только заголовок, адрес назначения и сразу начинается коммутация пакета. Это дает возможность, дает малую задержку. то есть из сервиса Software, software когда мы можем обновить софт без потери трафика, без большая, большой 16, 16 высоту, Mandas para o governo, só tem entendi Все карты имеют большой буфер на да, два из кредитных приходится а 512 мегабит буфера, что позволяет свести до минимума вероятность дроба пакетов, то есть потери пакетов, что увеличивает производительность и повышает задержку. Также эти коммутаторы используют плоскую архитектуру фабрик. Если вкратце, то фрейм может разбиваться на ячейки и передаваться по нескольким независимым Также расскажу несколько слов о других функциях, которые, может, не совсем относятся к задачам HPC, но все-таки это разделение одного физического устройства в несколько логических, так называемые контексты. Это функция технологии, сейчас доступна только у двух фильтров, один из которых HP. Кроме того, совмещение технологии ARF, объединение нескольких физических и технологических устройств это вообще уникальная технология, то есть никто из метров не может предложить такую функцию. Кроме этого, есть функция объединения нескольких дата-центров между собой в один лейер два номер и по И в завершении немножко о что на различном оборудовании, на различные задержки, не хотелось сдаваться. Подробности, в принципе, если интересует, можем найти эти цифры и дать соответственно. Тут просто что зависит от архитектуры, от топологии, от, от оборудования, которое используется. Ну, мне кажется, что с интернетом еще очень много зависит, какие карточки после игра есть, слишком много вопросов, чтобы ответить на Ваш вопрос. Слишком много составляющих, которые Я хочу задать вопрос по поводу приложений, которые потребуются, поддерживают сетевой карты. Они быть специально разработаны? Правда, да, да. То есть это предложение, которое поддерживает товар. Но хочу сказать, что этот проект такого стандарта был разработан в 2002 году, и он поддерживается Windows Server 2003, точнее, в 2003 году. Это достаточно давняя реализации протокола, я думаю, сейчас многие продолжения, поддерживают этот протокол. Еще вопросы? Подскажите, да, да, а пожалуйста, чьи чипы используются в hewlett На инсебанты, я продают другие спектры, например, белоносы.